вот. При вылучении тоже как-то я не совсем это разумею, но какая тут связь есть? вылучение и поймал вот это. Это что, наказание всей команде идет? Или ну, он получил наказание, он отсиживает. Он может не имеет права подходить на тайм-аут. Это уже другой момент. Хотя было такое, что... Ну... Ой, ой, ну, это у нас было тоже, Кто узнает. знает. Так, хвалы на 40. И 3-2 рахунок. Доиграем. Нет, хотелось бы, чтобы уже все были целые. Для меня важно. Безопасность. Хидок. Спартак! Шайба в воротах! Шайба в воротах и используют чисельную перевагу. 13 и 12 с передачи 36 так 12 это евген коваленко забрасывает шайбу с передачи 36 -го. это сашинского владимира ну и 4-2 я уже ну хотя на 30 еще богато сейчас сейчас уже богатый Володя, как вам игра? Все, Огонь. Все, все, все. Не балет, мы же не на балет пришли, правильно? Поэтому и взрослые ребята играют. Поэтому тут иначе быть и не может. Столкновение, падение, вылучение. Но все равно я против матов. на ван минус, ван минус. И передайте Юлии Псук привет Юлии Псук привет ага. передам только где она? И... Ну передаю так в эфире давайте Юлии Псюк передаю привет потому что тут поворачиваться, разворачиваться увага передаю вот Кирилла Замкова Варшава 30 секунд. Что там? Шайба. Где шайба? И голова Челена, пожалуйста. Я передаю Елене. Недорого 100 гривен. Жартую, ну... Для Кирилла можно со скидкой. По акции.